Друзья мои, всем привет! Мы сегодня приехали в лес за березовым соком. Солнышко сегодня светит, тепло, но очень-очень сильный ветер. Сделали мы, как обычно, уже несколько лет вот так берем березовый сок, бутылки привязываем к веточкам. И вот начинает уже капать потихонечку сок. Так, если ближе подойду, нет, наверное, не видно, как она капает. Ну, в общем, вот таким вот способом мы добываем себе березовый сок, можно сказать. А вот вижу, капает, да. Поставили мы ее 5 минут назад, бутылку. Пока еще чуть-чуть только накапала. Ну, погода, прям скажу вам, знаете, вроде бы тепло, очень даже тепло, но ветер просто задувает очень сильно все. А сейчас пойду вам покажу еще один способ, как мы в этом году первый раз такой способ решили тоже попробовать. Ни разу не делали, вот решили попробовать. Вот посмотрите, здесь бутылка, и от нее идет 3 трубочки. Вот просверлили шуруповертом по маленькому отверстию. И здесь у нас вот такая одна еще экспериментальная бутылка стоит. Сейчас подождем какое-то время, в общем, не знаю, сколько мы времени проводим в лесу. Посмотрим, за сколько времени у нас набежит березовый сок. Ну и потом, как обычно, мы все это дело замазываем садовым варом. Прошлой весной мы тоже ездили в лес за березовым соком. Ой, какой сильный подул ветер. Тоже снимала видео. Если будет кому интересно, можете посмотреть прошлогоднее наше видео. Ссылочку оставим в описании под этим видео на следующее, прошлое видео, чтобы вы посмотрели, если вам интересно будет. Говорить долго ничего не буду. Может быть, вообще звук будет не очень хороший, потому что сильный ветер, как я уже сказала. Деревья очень сильно гнет. В общем, покажу вам результат. Будем ждать сейчас. Сколько времени, не знаю. Нашла муравейник здесь рядом, где мы берем березовый сок. Работают. Клещей тоже полным-полно в лесу. Вообще не успели даже до леса дойти. Из машины вышли и сразу уже увидели, на веточках сидят клещи. Так что нужно быть очень осторожным. Смотрим везде аккуратно. Трава везде высокая. Клещей очень много. Были мы в лесу где-то около 2 часов. Ну, приблизительно. И вот наш результат. Ветер не стихает. Попробовали мы на вкус и на запах. Очень вкусный березовый сок. За счет, наверное, этой теплой погоды у нас и получилось набрать столько вот березового сока. Ну все, поедем домой, повезем, обрадуем детей, что набрали столько сока сегодня. Всем пока, до новых встреч!
вот он и клещ. Сидит на травинке на самом-самом верху. И вот в таком вот положении они много-много штучек сидели. Мы вот не снимали их, шли когда из леса. Ну вот одного решила заснять, показать вам. И ветер нипочем этим клещам. Сидят на травинках и ждут, наверное, кого бы укусить.